no good in my house, baby. I know exactly how you want to play mean. Blind until you see someone looking at you in that little blue way. And you hug them out of season, oh, you know you do. Your love is like a weapon to me. I'd rather be here, safe and free, than red hot baby, sizzling, no. Mama tell you off for supper now. Then mama tell you no one good enough for you. And you find some bird just like her. Fill the glass and she drink it all up. Don't you find that much too easy? Oh, your love is like a weapon to me. I'd rather be here safe and free than red hot baby, red hot dog. Sizzle in there, sizzle in there, sizzle in there, sizzle in there, oh red hot baby. I ain't ready, no, no, I ain't ready, no, baby, I ain't ready. Друзья, я вас рад приветствовать. Видео, собственно, посвящено... Да чему оно посвящено? Да вот пришел мне диск такой гибридный, Супер Аудио в том числе, вот, Authentic Audio Check. Получается, убил два зайца, да, то есть купил наконец-то себе нормальный фирменный Супер Аудио, чтобы свой был для проверки Супер Аудио проигрывателей. А диск оказался еще и проверочным с точки зрения аудиофилии. Но тут вот эти вот, видите, красным написано TIFF Bass, Bass, Grand Tone и так далее, Middle Tone, это по-немецки. То есть вот тут внизу, в общем-то, написано, мастеринг делался на колонках Bose Wilkins 801-х. Вот, диск немецкий, короче. Вот. Аудиофильский, можно сказать. Вот здесь есть музыка разная. Вот, музыка, ну и даже что-то больше схожее со звуками, нежели с музыкой. Вот, ну и несколько треков я хотел бы вот вам продемонстрировать с этого диска, просто которые мне понравились, вызвали какие-то эмоции, впечатления. Сейчас у нас 14-й трек играет, Сара Кей. Вот, эта композиция у нас на баланс. Вот, также хочу включить еще несколько композиций, которые тоже определенные стороны осветят нам. В виде акустики у нас Diaton DS3000, видеоусилителя Luxman 509F, CD-проигрыватель Esoteric X1S. Так, да, и был приятно, скажем так, удивлен тем, что на этом диске есть пару треков с использованием такого инструмента, Handpan называется. Вот. Ну, кому интересно, на ютубе можете посмотреть. Очень такой, короче, инструмент, наверное, эры New Age, можно так сказать. Вот. Ну, звучит очень прикольно. Здесь композиция у нас будет под номером 4. Вот, TIFF Bass, это, ну, инфрабас. Не знаю, что вам там будет слышно, но, в общем, посмотрим. Тут, кстати, надо не перебирать, потому что аж динамики выплевывать начинает, если... Так, это у нас... Это вот саксофончик у нас сейчас играет. 16-й. На фокус определяется. Ну, фокус, я так понимаю, локализация образа.
Заметили, да, что вот на колоночке на той верхнюю панель полировали, закрыли пленкой, чтобы не попала куда не надо пыль полировочная. Целлофан вибрирует, хотя вот эти диатоны 3000 закрытого типа. Ну вот такие вибрации они раздают. С такими инфрабасами не мудрено перебрать, надо поаккуратнее чуть-чуть. Так, ну еще пару треков поставлю, не длинных, которые точно не забанят. Так, сейчас я вам скажу. 18-й. Уж очень там красиво перелив. Здесь Фейн динамик, вот, ну с немецкого переводится как враждебная динамика. Я думаю, что это некорректный перевод. Скорее всего, это что-то, скорее это не враждебная динамика, а микродинамика. Конечно, звук просто чистый хрусталь. И такие вот эти вот, не знаю, как правильно сказать, ну, гармоники после звучия очень такие глубокие, долгоиграющие. То есть очень натурально звучит это все. Так, это барабанчики. И сейчас я вам включу еще салют. Тоже интересные впечатления вызвал. Это уже вот эти барабаны и салют, это уже бонус треки. Ой, что-то я не туда нажал. Ну вот, друзья, такой диск выдался. Уж не знаю, насколько это было вам интересно смотреть или познавать, но в целом, знаете, если вы, скажем, имеете нестабильную систему и любите экспериментировать, то иметь какой-то подобный диск с какими-то такими проверочными треками на разные возможности колонок очень даже может быть. Я думаю, что такие вот именно треки, если их на разных системах прогонять, они позволят вычислить и сильные, и слабые стороны акустических систем. Ну или, например, того же усилителя
покажет, насколько он контролирует акустику, насколько он управляет сигналом, который выдает. Вот. Ну и, конечно, если говорить об инструментальных каких-то композициях, там и CD-проигрыватель как источник тоже может так или иначе себя проявить. Вот. Значит, теперь коротко об акустической системе Diaton DS3000. И она у меня уже конкретно, эта пара, очень давно. Вот, но все, в общем, то руки не доходили, то еще что-то. Хотел бы поделиться с вами своими впечатлениями об этом творении. Да, об этом узнают только самые стойкие, кто до конца смотрит. Те, кто на половине бросает, то как бы уж извините. Значит, на самом деле, скажем так, по цене рынка можно сказать однозначно, что эта акустика недооценена. Соответственно, если у вас есть интерес к подобной акустике, ну, к подобной имеется в виду, что, ну, к примеру, четырехполосная, да, то есть закрытый ящик, там, купольные высокочастотные драйвера, ну, вот, то это шикарнейший вариант с точки зрения соотношения цена-качество. Вот, то есть они в свое время стоили 260 тысяч йен, там, по-моему, 84 год обозначен. Ну, можно сказать, что по деньгам тогда они стоили так же, как 2000-е Ямахи. 2000-е Ямахи, по-моему, на 3 копейки дешевле, а может на 3 копейки дороже. Ну, не суть. Вот. Но с точки зрения технологий здесь все как бы по топовому уровню, да, то есть, чтобы было понимание, у компании Diaton было несколько моделей четырехполосной акустики. Это значит, была линейка старых, это 505-е, 5000-е, это здоровущие шкафы. Вот, то есть вот это скорее как бы как 505 и по размеру, и по формату все это. Вот. V5000, они вот скорее больше как бы наследники 3000-х, нежели 5000-х. И V9000 это вот как раз наследники 5000-х, то есть это прям здоровые. Мне выпала возможность в свое время, ну причем сравнительно недавно, может годик назад, послушать такую акустику. Конечно, впечатления невероятные, вот, но это очень редкая, очень дорогая акустика для избранных. А здесь мы говорим о адекватном бюджете, то есть за, ну, скажем так, вот эти колонки стоят соизмеримо вот с вот этими тонойчиками. И я не буду говорить там лучше, хуже, там еще что-то, да, то есть 4 полосы дает ненавязчивое звучание, ширину, глубину, вот всякие такие моменты. Ну, единственное, что могу сказать, мне с одной стороны нравится четырехполосный звук за счет своей широкоформатности, скажем так, подачи. Но с другой стороны, в этой широкоформатности теряется, ну не то чтобы не артикулированность теряется, но теряется какая-то рафинированность и теряется не локализация образов, а именно локализация вот какой-то вот важной точки, да, то есть они прям, ну вот, грубо говоря, если человек смотрит в окно без использования там объектива, у которого есть фокусировка, вот, наверное, теряется фокус с той точки зрения, что ты смотришь в окно, и для тебя как бы что слева, что справа, все как бы на одном уровне. С другой стороны, если так рассуждать, по идее, это задача режиссера, ну, кто занимается мастерингом, да, то есть звукорежиссера, задача как раз-таки навести фокус на то или иное, да, свести запись таким образом, чтобы в этой записи, ну, вот было все правильно, и тогда вот такие правильные колонки, они, собственно, что-то подчеркнут так, как это было задумано, что-то опустят. Ну вот, наверное, да, наверное, так.
А я от себя то, что говорю, я, наверное, подразумеваю, что мне больше нравятся какие-то жанровые колонки, которые, в принципе, сами делают вот эту звукорежиссерскую работу. И да, получается, что так или иначе звуковой материал становится однообразным, но если, скажем так, ну, знаете, вот я, например, люблю капучино, да, то есть без сахара, просто капучино. И мне, в принципе, другие варианты кофейных напитков нравятся по определению меньше. Поэтому мне их пробовать даже и не хочется. Вот. И если вы тоже, скажем так, в этом плане для себя знаете, как вам нравится больше, то, наверное, вам тоже может подойти какая-нибудь такая вот нишевая акустика, а, как сектантская, ну, в смысле, что для лиц по интересам. Ну, то есть, вот, например, Таной, да, это вот акустика, которая вот она вот все играет так, как вот она умеет играть, да, то есть она не умеет все играть по-разному, она все играет, ну, условно одинаково. И это вот Таной в этом смысле соответствует моим предпочтениям, как такой нишевый продукт. Здесь просто, скажем, разная запись, а, с разными какими-то задачами, которые ставил звукорежиссер, будет звучать по-разному. Вот. По низким частотам, значит, ну вот понятно, что телефон мог и не передать всего, поэтому, да не мог, а он и не передал. Вот это понятно и так. Ну, инфраниз, то есть у этих колонок, по-моему, там чуть ли не от 25 Гц заявлено. Ну, наверное, 25 Гц, конечно же, с каким-то определенным спадом. Вот. Но, тем не менее, глубина чувствуется. Особенно если находиться... Вот я сейчас занимаю позицию по ушам 2,30, 2,40, ну, в метрах от акустики. А я когда сидел чуть подальше, то есть на метр дальше, то есть где-то 3,5 метра и ближе к стене, то есть ловил какие-то переотражения от стены, вот там, конечно, вот эти вот всякие спецэффекты по инфранизу, они там чувствовались более серьезно. Вот. Ну, в общем, можно сказать, что акустика в целом всежанровая, да, то есть вот так по большому счету. Я честно скажу, я разные композиции не слушал, то есть имеется в виду там не слушал какой-то супер тяжеляк там или еще что-то, но в целом они играют открыто, чисто, ненавязчиво. Вот. При этом довольно мощно и масштабно, что показывали, что продемонстрировала эта акустика вот на определенных треках. Ну, кстати говоря, вот они не для дискотеки. Это также нам показал трек, вот где были спецэффекты, четвертый трек, да, что громкости на, грубо говоря, там чуть более 9, ну, это сейчас я еще подкрутил, ну, короче, громкость вот на 9 часов по балансному входу, и все. То есть имеется в виду, что если есть какие-то спецэффекты по низам, то дальше нет. То есть, соответственно, если какая-то вот эта унц такая дискотечная музыка, ну, условно современная какая-нибудь там с басами, с вот этими гипертрофированными, то эти колонки это не для этого, да, то есть устроить пьяную дискотеку, ну, получится, конечно, но возможно, что это будет э, последний раз. Последний раз до того, как придется ремонтировать динамики. Потому что когда один-два раза он там вылетит, ничего страшного. Ну, имеется в виду, что катушка, вот этот звук, он из-за чего? Из-за того, что катушка выходит в поршневом режиме из той амплитуды, которая для нее определена, да, и при заходе обратно в зазор задевает. Вот. Ну, естественно, если это на такой громкости слушать, то катушка рано или поздно погнется, заклинит и нахер все сгорит. Вот. Ну, конечно, я тут завел песню, да, безусловно. Ну, пожалуй, наверное,
Благодарю вас за внимание. Да, и до новых встреч. Надеюсь, кому-то это видео было полезным, так или иначе. Всех благ.